Всем привет, с вами Алмазник. И сегодня я покажу вам, как построить камин автоматический. Так, вот он, я его уже построил. Сейчас покажу, как он работает. Оп, загорелся. Оп, потух. И еще раз. Загорелся. Потух. Сейчас покажу, как построить. Нам понадобится... Так, редстоун. Раздатчик. Кнопка. И любые блоки, из которых вы хотите построить камин. Я возьму каменные кирпичи. Еще понадобятся липкие поршни. И адский камень. И фаерболы. Потом я их возьму. Так, начнем строить. Ставим для начала так вот 4 раздатчика. Кстати, сколько хотите раздатчиков, столько можете и ставить. Тут без разницы вообще. Ставим так вот. Ну и сразу редстоун. Тут вот я сделаю вот так вот еще один. Ну, это потом я вам покажу зачем. Так, тут копаем яму в 2 клетки глубиной. И ставим липкие поршни. Тут копаем еще вот так вот. Ложим редстоун. Проводим вот сюда. Так, ложим на липкие поршни адский камень. Ну, дальше будем проводить редстоун. Так, адский камень. Ой, каменные кирпичи ставим вот сюда. Проводим вот так вот редстоун. Не обращайте внимания, что у меня криво ложится редстоун. Это из-за client nodus. Так. Ой. Теперь здесь. Так. Как же я там ложил? Сейчас, секунду. Понятно. Так, редстоун здесь проведен. Поршни работают. Теперь будем проводить вот здесь. Оп. Нет, не здесь. Вот так. Ставим сюда каменные кирпичи. Ставим кнопку. Так, работает. Ну а теперь осталось только все это закрыть. Я закрою вот так. Стоп. Ну и дальше. Так вот все это дело. Так. Ну все понятно. Здесь нам не нужен редстоун. Вот. Нет. Стоп. Как тут проведено? Я уже забыл. Понятно. Сюда надо поставить блок. И вот так редстоун. Теперь он должен работать. Да, все работает. Теперь закрываем. Ну и вот здесь я сделаю вот так. Лишнее. И еще один ряд. И теперь тут закрываем. Лишнее. Так, закрываем все. Так, и теперь берем железные прутья и закрываем вот так. Так, а теперь надо... Ну, все можно убрать теперь. Берем фаерболы. И
И ложим их в раздатчики. Теперь проверяем. Вот, пожалуйста, все работает. Теперь выключим. Вот. Пожалуйста. Ну, если потом как-то хотите, можете здесь редстоун закрыть, все. Ну вот, камин, в принципе, вот так вот он и работает. Еще раз повторяю, можно сделать вот сколько хотите раздатчиков. Хотите больше, хотите меньше. Как хотите. Ну, вот и все. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, комментируйте. Всем пока.